Традиційно цієї порі на нашому каналі програма Точка Зору. І знову у нас в студії наш гість, народний депутат України Олег Царьов. Я вас вітаю. Здравствуйте. В студії. Працює Ірина Неділько і Олежа Анатолійовичу. Одразу вам таке питання. Не тільки я і не тільки виборці вашого 40-го округу, а напевно, і всі всі мешканці міста і всі гості, які дивилися наші попередні передачі, цікавляться тим, чим же скінчилася історія в преображенці з цією звісною, краденою дорогою. Ви були безпосередньо учасником тих подій. Скажіть, що на сьогодні, чи вдалося вам все-таки відстояти права тих мешканців, права дороги, і взагалі, чим це все скінчилося? Ми победили. Дорога відновлена. і как не говорили жители, я после этого приїжджав, смотрел, дорога сделана лучше, чем она была. Тих, хто воровали, їх заставили. вернуть все уложить на место, и дорога полностью восстановлена. К сожалению, нельзя сказать это про дорогу, которая в Маргансе, в Краносянском районе, в других районах Днепропетровской области. К сожалению, это беда. Беда э, всей Днепропетровской области. Но мы на Преображенской дороге показали, что мы будем бить по рукам, Еще и будет больно, и это э, лучше с, этим не заниматься. И самое главное, тем, кто покрывали этот бизнес, они поняли, что для них это может кончиться очень плохо. Поэтому я обращаюсь ко всем жителям Днепропетровской области. Если у вас будут такие сигналы где-нибудь в другом месте в Днепропетровской области, у нас есть договор с генеральным прокурором, я сразу же звоню, приезжаю, он реагирует. И если будет хоть что-нибудь подобное в Днепропетровской области, еще раз будет обязательно кадровое решение. И буду решать, Ведь вопрос, это не только... Да. Уровню. да и в данном случае это все решалось на самом высоком уровне. К сожалению, ни в Днепропетровской области, ни в Верховном Совете я смог решить этот вопрос только тогда, когда после моего выступления в Верховном Совете я встретился с генеральным прокурором, он взял этот вопрос на личный контроль, и были даны команды, и они были выполнены, конечно же, очень быстро. Uh -huh. А кроме того, еще вы их змусили відновити дорогу, какая еще покарание на них ожидает? Мы не закончили это дело, мы участвуем, мы взяли доверенность у людей, которые живут в Преображенке, мы представляем их интересы идут расследования по линии СБУ, по линии прокуратуры, и чем они кончатся, я надеюсь, что кадровыми решениями. Те люди, которые покрывали воров и бандитов, должны покинуть ряды правоохранительных органов. Угу. Ну Взагалі, то Олег Андрійович, як на мій погляд, ну взагалі ситуація абсурдна. Ну Не повинно так бути, що е, доходять до Генерального прокурора, що це вирішує народний депутат, Верховна Рада. Як взагалі можна уникнути, ну попередити у такі, ну, у такі скандальні ситуації, таке взагалі ну, незрозуміле явище? К сожалению, мені приходится зачастую работать вместо прокурора, вместо милиционера. вместе с со, места сотрудника коммунальных служб. Вот, вот мы сегодня с моим помощником Анатолием Савенко э, монтировали люки, ставили люки, которые, открытые люки в городе Днепродзержинске. Я хочу сказать, что мы эту программу начали задолго до того, как погиб мальчик, случилась трагедия. И мы будем, э, и сегодня мы установили последний люк. Последний люк больше на, на территории, на той территории, которой ходит мой округ, в Непродзержинске, открытых люков нет. Сегодня... конечно же можно было мы бы, да конечно же можно было бы э, спорить э, устраивать дискуссии почему э, это не делается почему это не делают тех кто должен это делать но мне кажется что когда человек тонет то надо его вытаскивать на берег и спасать а потом, способа, да, а потом разбираться почему не работают спасатели а почему не работают спасатели мы уже будем разбираться по ходу Вообще, вот я смотрю ситуацию с люками, она абсурдная. Ну, не такие большие деньги, которые мы потратили, и я, и Анатолий Савенко, и другие люди, которые участвовали в этой акции, я хочу им всем сказать большое спасибо. Ну, просто они несопоставимы с той проблемой, которая была. Я уверен, что выделить 100 тысяч гривен мизерные деньги из городского бюджета и решить эту проблему вот таким способом, как мы сделали. Вылили бетонные крышки, покрасили их, сделали их аккуратными, накрыли. И вот мы шли сегодня по дворам, люди благодарили, люди все знали знают, люди говорили, у нас это 20-30 лет была проблема, и вот наконец она решилась. Это просто мизерные деньги, мизерные усилия по сравнению с той проблемой, которая существует. Можно и приказку, славно известную российскую, про мужика и грим. Да, но да, тем все не все менее в, ко мне обращаются в нашу приемную приходят со всего дня но на той части, где да. мой округ, мы решили проблему, но ну, мне просто неудобно э, и, наверное, будет неправильно, если я буду решать по всему Днепродзержинску. Ці кришки, які накрили от на, вашому, на, вашому, на вашій дільниці, це тимчасові чи вони залишаться? Чи це вже буде залежати від нашої влоги? Вони зроблені з хорошого, з використанням хорошого цементу і покрашені хорошою краскою. Вони красивенькі, нормальні. І бабушки, з якими я сьогодні спілкувався, сказали, що вони будуть їх захищати, як, да, як границю Совєтського Союзу. Да. Да, ну на них можна покласти. Можна Я когда-то общался с бабушками, которые работают на входе в Эрмитаж. И у меня сложилось, они все очень приятные. Ленинград, Санкт-Петербург очень приятные, интеллигентные. Все. Но если бы эти бабушки когда-то защищали, стояли на воротах царского дворца, то революции бы не было, матросы бы не прошли. Ви кажете, що незручно якось буде на округах інших депутатів вирішувати проблему з люками. І тим не менш, стосовно доріг, ви говорили нещодавно на прес-конференції, що готові брати проблему вирішення проблеми на себе і на інших округах. Чому так і є проблеми захисту прав людини. Я готов їхати в будь-який город на території України, де бачу, що у людини... Смотрите, есть гигантская, мощная государственная машина, у которой есть прокуратура, милиция, налоговая полиция, пожарные, санэпидемстанция. И человек наедине, один общается с такой машиной власти. И если где-то у человека существуют проблемы с, со взаимодействием с властью, есть конфликт, но, конечно же, надо подставлять плечо. И вот здесь я, как народный депутат, готов работать не только по Днепропетровской области, по всей Украине. А если это коммунальная проблема, люки, там, подъезды, ремонты, ну, конечно же, я просто не смогу разорваться для того, ну, чтобы... Это можно накрыть. И Да, и Это надо делать. Это надо решать проблема на местном уровне. Вы совершенно правы. Крім люків, крім доріг, ви не, не, не перестаєте проводити прийоми громадян, з якими ще питаннями звертаються ну, саме дніпродзержинці? Дзержинці. От яке, яке б ви питання зараз назвали таким найбільш актуальним? Продовжують приходити люди по наливайкам. Проблема не рішена в Дніпро Ви пам'ятаєте сюжет, коли ваша студія записувала, коли я подойшов в кіоску, і в кіоскі розливають алкоголь, І и... там крики. там драки, они работают круглосуточно, это зона э, э, повышенной, повышенной э, агрессии и угрозы для жителей, которые там находятся. И они ничего не могут сделать. Я обращался в милицию. Я сейчас очень надеюсь, что в городе Днепродзержинске поменялся, новый, поменялся руководитель правоохранительных органов милиции. Мы с ним э, э, мы с ним пообщались и договорились, что по проблемам наливаек, по проблемам э, пунктов приема металлолома, по проблемам э, незаконно открытых и горных залов Непроздержинских, у вас такого явления тоже немало. Мы будем с ним контачить, и он будет принимать активные шаги. Отдельно проговорили проблему кладбищ, но это недопустимо. Но человек заплатил положенные деньги, приходят к петанце и с него вымогают дополнительные деньги за то, чтобы похоронить. Причем в десять раз сумма да. превышает да. ту, что в Доходят до 7 тысяч гривен. Это ведь коммунальное предприятие. Люди голосовали за депутатов. Депутата выбрали из полкома. Из полкома назначил руководителя коммунального предприятия. Массовое обращение, массовые жалобы на то, что в Днепродзержинске устраивают поборы на кладбище. А вы это только в Днепродзержинске? Это проблема всей Украины. И мы будем заниматься этим. Я, подумаю, я буду поднимать эту проблему в Верховном Совете. Мы будем продумывать, что нужно сделать. Я достаточно часто общаюсь с первыми лицами, с генеральным прокурором, и министром МВД Захарченко в рамках СНБО, которое возглавляет Андрей Петрович Клюев. Практически по всей стране произошла смычка между правоохранительными, криминальными и государственными структурами. И практически вот во всех городах кладбище контролируют какие-то вот криминальные структуры и э, это достаточно выгодный бизнес бизнес на горе бизнес на покойниках что-то надо с этим делать ну, получается мы все платим криминальным структурам налог за за смерть. И об этом все знают, никто ничего не делает. Да. Ну и насколько я знаю, это так проблема суто міська в селах такого не Ну да, даже люди вынуждены, многие склады да, да. да, вот смотрят, что там доходят до 6-7 тысяч гривен за похороны и едут в соседний вот, краночанский район рядом с вами, и за 200 гривен хоронят на сельском кладбище. Минут на 20 дольше ехать, конечно же, но... Но ну, это и неправильно, ведь э, э, это не просто так. Мы хороним близкого человека, многие приходят потом на кладбище, многие общаются. Это очень тяжело дело. И вот в тот момент, когда человек раздавлен горем, Користуюся с него помогают, вот еще, да, еще такие деньги, да. А чему, чем вы на это обґрунтовують? Ну вы уже спілкувалися аж за что берут такие гроши? Мы будем бороться с этим мы и отстаивать интересы людей до тех пор, пока мы не победим. Вот мы точно с этой ситуацией не смиримся. Мы будем обращаться столько раз в правоохранительные органы. Мы подключим кого угодно для того, чтобы этой проблемы не было. И еще дозволят, Иван Анатольевич. Да. Я, и мне, конечно же, нужна помощь жителей Днепродзержинска. Я вас очень прошу. Вы помогаете не только себе, вы помогаете всем своим соседям, всем друзьям, всем знакомым, всем гражданам и жителям Днепродзержинска. Обращайтесь к нам, когда вы видите такие факты. И мы по каждому такому факту, я лично буду контролировать, и мы будем доводить дело до суда. Взяточники и преступники должны сидеть в тюрьме. Олег ну, с приводу цієї ж если возможно, Ціна на судмедекспертизу теж теж непосильна. Людям не посильна. Навіть якщо людина помирає від хвороби, ну, зараз такий закон потрібно проходити все одно. Это -то... Але ж змушують людей змушують. Ні. Після моїх звернень. которые в том числе по фактам, которые были в Днепродзержинске, в Марганце, в Днепропетровском районе была ситуация, когда в прошлом году на 9 мая мы вместе с ветераном ложили цветы, и он умер и начали требовать судмедэкспертизу, а тут были праздники, и хоронить было некогда, и мне приходилось лично вмешиваться. Был приказ, совместный приказ МВД, прокуратуры, Министерства здравоохранения, где четко прописывалось, что судмедэкспертиза проходит только в тех случаях, где очевидно, что то есть, есть подозрение, что совершено преступление. Повальной судмедэкспертизы нет. И если кто-то с таким сталкивается явлением, мы готовы каждый случай отслеживать. После того, как, в том числе с подачи жителей Днепропетровской области, мы подняли этот вопрос. Я его поднимал. И был, были мои обращения. Я выступал на кабинете министров, я выступал на фракции по этому поводу и приняли этот приказ. Ну, у мене, якщо у мене раніше це було просто повальне обращення по субмет експертизи, ну зараз ну практично їх Один-два. Чи її компетенції вирішувати, є підозра чи нема підозра? Ну, Правоохоронці да. теж ситуація. Е, ну ситуація померла людина. Викликають, ну, швидко викликають правоохоронців. Зрозуміло, що тут нема підозри, але правоохоронець говорить, що є підозра і теж вимагає хабаря, щоб написати, що ну, судом експертиза не потрібна. Є такі випадки, теж можна звертатися. Так, бізусловно, нужно звертатися. для того, щоб не було. От ми сиділи, розмовляли з. Целая рабочая группа у нас была по этому поводу. Для того, чтобы не было... Сегодня нормальный министр ОВД и нормальный министр здравоохранения, которые создали этот приказ. Я написал поправки в закон, где Уголовно-процессуальный кодекс, где более подробно расписаны прямо вот как, каким образом, в каких случаях, когда нужно проходить судмедэкспертизу. Для того, чтобы это было не в приказе, а было в законе. Тогда бы независимо от того, какие сегодня руководители, сегодня одни, завтра другие, послезавтра третьи, процедура была бы... Нормально. И сейчас эти поправки зарегистрированы, к сожалению, Верховный Совет работает через пень-колоду, и мы, я так чувствую, не скоро до них дойдем. Точно так же, как зарегистрированы мои поправки по увеличению штрафов за разлив алкоголя э, в 10 раз, но э, тоже Верховный Совет никак не может их проголосовать. Угу. Олег Анатолійович, ну ви дуже часто приїжджаєте е, і до нас, з про їздите по своїм округам, е, ви зустрічаєтесь з мешканцями. Чи залишається у вас час на вашу, ну, ваш прямий обов'язок парламентарія, законотворчість? Да, достатньо велике количество законопроектів, около 19 законів, от у мене зараз зареєструвано. Не вважаючи поправок, яких ну можна? их там больше сотни, может быть, нескольких сотен, вот за этот период к разным законам мы вместе с нашими помощниками подготовили. Вот эта неделя была очень тяжелая. Мы готовили законопроект, причем сжатые были сроки. Одну ночь даже пришлось не спать. Мы вот вечером начали, в 9.30 утра разошлись и подготовили закон который значительно упрощает процедуру землеотвода. Впервые в Украине вводится принцип молчаливого согласия. Мы написали, мы хотим отвести землю, написали в местный совет письмо, нам в течение 10 дней не дали аргументированный ответ или да, или, или против, по каким-то причинам. Мы идем, имеем право пойти в суд, и суд должен в бесспорном порядке разрешить нам землеотвод. Вот такой вот закон. Я его, я его докладывал в Верховном Совете в четверг. Проголосовать мы не успели, потому что фракция Кличко заблокировала трибуну. В пятницу опять то же самое было, свистопляска целый день. Но ну, я надеюсь, что он будет проголосован во вторник. Он, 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 он должен быть проголосован точно, потому что сессия не может закрыться. Пока закон, если он, если он уже доложен, он должен быть проголосован. А то, что его все фракции без исключения проголосуют, у меня нет сомнений. Даже э, фракция «Свобода», которая традиционно кричит и песнуется, когда я выступаю в парламенте, всегда голосует за то, что я предлагаю. У вас чимало выборцев с села. Какие законы у вас есть для мешканцев сельских районов? У нас каждый год Министерство финансов пытается отменить единый сельхозналог. А это очень больно ударит по всем товаропроизводителям на селе, сельхозпроизводителям и рикошетом, конечно же, по всем людям, которые живут и работают на селе. Либо это ударит по заработным платам, либо не смогут товаропроизводители платить такую стоимость по папая. Поэтому я зарегистрировал в Верховном Совете закон о моратории на изменение законодательства. Мы входим, мы вошли в ВТО. Мы движемся в сторону подписания зоны свободной торговли в Европе. Нам придется конкурировать с европейским сельским хозяйством, где просто грандиозные дотации по каждому виду сельскохозяйственной деятельности. У нас этого нет. Мы хотя бы должны сохранить льготное налогообложение для сельского хозяйства. Потому что если нет, у нас очень высокие ставки по кредитам, у нас нет государственных дотаций. Значит, надо привлекать инвестиции. Но кто же может вложить при инвестиции, если у нас каждый год пытаются поменять правила по налогообложению. Должна быть какая-то стабильность лет на семь. можно можна бизнес бізнес-плани, вкладати средства, тоді будуть строить фермы, і тоді будуть робочі места на селі. В нас взагалі тут сільське господарство ну, можна сказати потихеньку вимирає. Чорнозем ну, багата країна, а люди відмовляються, відмовляються, тому що це не вигідно. Ну, зараз сільське господарство взагалі ну... у нас зона різкованого земля Я коли читаю газети, газету, от від приходять постійно. Пресса я как теперь член аграрного комитета, и такие объявления там куплю сельхозбизнес. Дніпропетровську і Херсонську область не пропонують. Але, ну, мені здається, що вона нещодавно стала от зоною ризикованого землеробства. Раніше люди займалися повну, в повну силу і, і У нас завжди була, була велика проблема – Крим, Запорожська область. Ну, не зря ж у нас тут була дика степ. У нас же люди тут не жили. Тут був... Було... скільки глаза бачили розковиль. І изредка, як писав Кармазин історик, Карамзин. Э скиф, э маленький низкорослый, на такой же маленькой, низкорослой мохнатой лошадке скакал по э безбрежному полю Ковыля, да, Стип. И только вот э не так давно здесь поселились люди, построились города, и именно поэтому в Советском Союзе была э начата программа по мелиорации, по укладке по труб, которые должны были сделать все эти земли юго-востока Украины поливными. Если бы еще Советский Союз пробыл бы ну, лет 5, 6, 10, ну, здесь был бы просто сад цветущий сельского хозяйства. Мои знакомые, кто начинают маленькими трубочками прокладывать в Асполстоловском районе и делать поливные земли, просто получают удивительное урожай. На нашем черноземе, с нашим солнцем, еще подводится вода, получаются такие урожаи, которых нигде в мире больше нет. Приклад Израиль. Пустыня. Да, да. Но ну, они же можем... на песке выращивают. А мы будем выращивать, да, если будет делать на черноземе. У нас еще, еще лучше это все получает. К сожалению, у нас вот так, так же, как пытались разобрать дороги, то полевную систему уже все практически разворовали. Так, а это надо даже не десятки, а сотни. Это, это потребуется союз. Да, сотни миллиардов долларов. Піліоложені в отакі от великі труби, були вот вот построєні станції, стояли мощніші насоси, і вся та система буквально ще трохи починала би роботи. Mm -hmm. Олег Анатолій, ну ти ви говорите, чимало нових законопроектів, чимало поправок до старих, удосконалення старих законів. Все це добре, але їх потрібно притримуватися. А у нас в країні на жаль, з цим великі проблеми. Ну от як ви вважаєте, чому так? Нас очі проблема в Україні. Я вижу, как растет противостояние в парламенте от, от выборов к выбору между представителями. В этот, в этот раз в парламент зашла фракция «Свобода». И я, когда читаю тексты, сейчас Фарион ездит по стране, читаю тексты ее выступлений, у меня волосы дыбом становятся. Я встречался на студии TVI с э, э, представителями Трезуба, которые разбили памятник Ленина на Крещатике. Им дали сейчас два года условно, это со строчкой. И вот они пришли на студию и говорили о том, что они будут продолжать это же делать до тех пор, пока последние наследства оккупационного режима, памятники Ленина, красные звезды, памятники советским солдатам будут на территории Украины. Я говорю, а где та грань, которую вы готовы, которую вы не... Я говорю, вот у меня сейчас, у меня на... сейчас я в рубашке, а был бы в костюме, у меня была бы красная звездочка. Я говорю, попробуйте ее снять. Но ну, они как бы звездочку с меня снимать не стали, но сказали, что, понимаете, грани нет. Сегодня памятники, завтра люди. А тогда мы говорим, о почему наши нащадки не знают историю. Як вони можуть знати, якщо її знищують їхні ж батьки? Да. Це неправильно. Олег Анатолійович, ну от ви торкнулися теми в парламенті. Сказали, що парламент працює не, колоку, зовсім, да. Да, не зовсім не зовсім на відмінно. Е, ваш прогноз затягнулася криза в парламенті. Чим це може обернутися? Якими наслідками можливі до, дострокові вибори? Дякую. Парламент все таки працює, Как-то он работает плохо, но все равно работает. Если бы он стоял, то, конечно же, надо было бы что-то делать. Сейчас в мире, во всем мире, не только в Украине, экономический кризис. Перевыборы в парламенте ⁇ это все равно политическая нестабильность. Если добавлять к экономике политическую нестабильность, ну, это очень тяжело. Поэтому до тех пор, пока парламент все-таки хоть как-то работает, говорить о перевыборах мы... Не буде точно ви вважаєте це не потрібно. Это не нужно. Ну складається таке враження, що зараз парламент працює. От ви говорили про свободу, працює так, щоб довести один одному хто, хто сильніший, хто грамотніший, а не не на те, щоб вдосконалювати закони, щоб приймати нові. Да, так, це правда. І все ж хай працює хоч так. И да, и пускай работает. До тех пор, пока люди говорят, спорят, пускай даже спорят вот так вот, как спорят у нас в парламенте, говорят, пока люди говорят, пушки молчат. Парламент это место, где договариваются. И я считаю, что да, там, где находят компромисс. Я считаю, что и правильно сделал наш президент, надо было иметь большую мудрость, переступить свои амбиции и встречаться с лидерами оппозиции. И диалог должен быть все время. Дякую. Ну, если у вас есть желание, можете вернуться до жителей нашего города, если есть вам что сказать. Обращайтесь в нашу приемную, приходите к нам, помогайте нам делать ваш город чище, красивее, безопаснее. Вместе мы это сможем, потому что вместе мы сила. Дякуємо, Лаганаторія. Дякую за що знайшли час завітати до нас у студії. Глядачам дякую за увагу. Сподіваюся, рівно за місяць, ми знову побачимо народного депутата у нас в гостях. І нагадаю, що ви дивилися програму Точка зору. Всього вам найкращого і До нових зустрічей.